полон зал. Красивые наряды сверкали роскошью камней и золотых убранств. Метали искрами завистливые взгляды, и дамы отпускали реверанс. Кареты подвозили к представлению то титулованных особ, то просто знать, и освещали фонари их оживления, чтоб каждого достойного узнать. Снимали шляпы в знак приветствий теплых, всех узнавали, всех здесь обсуждали, в восторге наблюдали, нет ли новых, о коих ранее в газетах прочитали. Так в суете весь элитарный улик помалу двигался на купленные ложи. Кто занимал сиденье, стул и пуфик, готовились, чтоб слушать не тревожась. Звонок дал глаз, и занавес раскрыли, потухли сцену обрамляя, и лица в ожидании застыли. Вот-вот маэстро новый заиграет. Премьера молодого музыканта, болтали подающего надежды. Но в городе его не наблюдали, интрига возрастала пуще прежней. Он сел за инструмент и воплотился, то в грозные раскаты, то в капели, эмоции играя не скупился. С ним люди плакали, и с ним же они пели. За его пальцами без устали следили, вникали, забывались и мечтали. С мелодией злились и любили. Он отражал, что души ощущали. С последней нотой публика взорвалась. Зал встал, преподнося ему букеты, аплодисменты эхом раздавались, и всюду слышались хвальбы и комплименты. Но он сидел, смотря на клавиш блики, будто не слышал оживленный зал. Не обращал внимания на крики, как словно не ему они звучали. В толпе вдруг воцарилось удивление. Неужто музыкант настолько гордый, что поклониться в знак благодарения? И неизвестна ему этикета норма. Но зрители не знали, что творилось в душе застывшего у тихого рояля. Его воспитанное сердце громко билось, но не толпа его так волновала. Всех позади в тени больших балконов сидел один, чье мнение важным было. Он затмевал всю лесть и все поклоны. Он слышал больше, чем была картина. Его учитель, эталон, наставник, кто с первой ноты до последней прожил, кто вкладывал себя годами, кому он всем обязан, вечно должен. Толпа не ведает, как много в этом взгляде. Здесь самый умный рядом с ним невежда. И суть не в сцене, дело не в награде, а смог ли оправдать учителя надежда? О, если б нам искать того же взгляда и сквозь толпу, сквозь мира достижения признать забвению светские награды, чтоб отыскать Господне одобрение, чтоб мнение Его, все перевесив, стало для нас предвечным эталоном. Тогда пусть сотни нам поют хвалебных песен, лишь пред учителем предстанем мы с поклоном.